прячется, там, хуячится, блядь. Я знаю, кто там. Что Что там? ли? Что вот. такое, а? Тригунчик. Ну-ка, где? А теперь убегай. Я тебе честно говорю. Что ты не веришь? И короче ты положишь. Давай, короче, ладно. Попиздим с тобой. Все, стой здесь. Не будь. Ну что? Не, остановись, давай, поговорим. Ну, и что ты меня смотришь? Кто здесь? Что? Бля, в какой же он говно. Я просто смотрю на его перемещение, бля, в какой же он, блядь, он просто в щепки нахуй. Кто здесь нахуй, я тебе говорю? Че, дурной, блядь? Давай, снимай. Че? Весело тебе, да? А прикинь, сейчас, через пару минут, ты пизда. О, это классно. Чувствуешь. Ну, ладно. Снимай меня, чё ты. Сейчас, еще не докурил. Докури. Чуваки, сейчас этот брода курит, вы охуеете, я вам клянусь. Туив. Что-то будет такое. Стояк, а теперь стой здесь. Все, получил баф стишки, блядь. Так. Первый нокаут. Встал до отсчета даже, до начала, герой, блядь. Да, снимай, чё? Куда? Да, я иду. Все нормально. Это зомби по лужайке пиздует, чтобы ко мне в дом зайти, блядь. А че ты убегаешь, а? Слышь? Бля, я не могу, нахуй. Это просто, бля, вот... Бля, пиздец. Лошар, че ты убегаешь? Давай. Снимай, что-то мне насрать. Блять. Сейчас ебал набью, и всё. Он реально сейчас набьет ебало. Ну, снимай. Но есть нюанс, блядь. У, бля, как красиво ушел, нахуй. Ля, сука. Вот у меня тоже такое пару раз было, когда я маленький бегал и в траве на кизяк, нахуй, собачий наступаешь, блядь. И просто нога уезжает, блядь, из-под тебя. Да, был, это жиза, блядь. Видишь, наступил не туда, блядь, и опа, блядь. И поездка, блядь. Была такая хуйня? У меня было, блядь. Да, ищет. Там. Вот. А куда ты убегаешь?
Постой здесь. А? О. Иди сюда. Блять. А чё ты убегаешь, нахуй, а? Стрёмно, блядь. Знаете, что самое прикольное? Я думаю, что этот бро вернется потом весь в пыли, блядь, к своим кентам. И знаешь, что он скажет? Да ебать я ему там, блядь. Я ему там, блядь, это самое, блядь. Он ебать, блядь. Я ему там надавал, блядь. Я думаю, да, примерно так же было. А еще, мне кажется, он возвращаться будет минут 40, блядь. Потому что сейчас он работает, блядь, примерно как ослик, нахуй, с морковкой или свинка, блядь. Пока перед ним есть оператор, до которого надо дойти, ему вперед легко идти, блядь. А назад, хуй, это уже вообще другое дело будет. Это будет прям тяжелая дорога, блядь. Поэтому, да, возвращаться мужику минут 30. Но я думаю, что он справился в итоге.